Здравствуйте! Весной я собираю вот такие вот побеги, молоденькие побеги сосны. Собираю для того, чтобы сделать настойку. Вот у меня получилось столько побегов. Вот сколько я собрала. Но для меня этого достаточно. Берем емкость. Я взяла бутыль вот такую. Сложим все вот эти побеги в бутылочку. Сложили все. Вот у меня получилась целая такая вот бутылочка. Теперь вот эти все побеги нам нужно залить водкой. Вот. Залили водкой. Закрыли крышечкой. Закрыли, встряхнули еще разочек и поставили. Поставили в шкафчик, и пусть стоит. Зимой, когда приедут к вам внуки, или сами немножко почувствуете, что простыли, появился кашель, растирайте себя, растирайте деток и будьте здоровы.